Игорь Иванович, расскажите, какова ситуация вокруг Славянска и в самом Славянске? По-прежнему вокруг сосредоточены крупные силы Национальной гвардии 25 95-й аэромобильных бригад. Много артиллерии, много бронетехники. Противник сейчас укрепляет позиции. Не его намерения не вполне ясны, однако основные объекты ополчения пристрелены, и мы не можем исключать массированной бомбардировки города. Что делать жителям города, которых здесь 100 тысяч осталось еще в городе, и люди так и не выехали? Ну, со своей стороны, по возможности бы я рекомендовал мирному населению покинуть районы вблизи объектов ополчения, чтобы не подвергнуться, не пострадать в случае артиллерийского авиационного удара. Мы уверены, что мы сможем отбить любую пехотную атаку даже при поддержке бронетехникой. К сожалению, мы не можем защитить людей от артиллерийского и бомбы, от артиллерийских бомбовых ударов, если они будут. Но мы уверены, что сможем отразить пехотные атаки врага достаточно эффективно.